Настали времена испить все чаши гнева. И как теперь пройти сквозь океан грехов? Уже ли я смогу поднять глаза на небо и не предать тебя до первых петухов? Дерзаю я вступать в тот край неодолимый, где каждая ступень отвержена миры. О Боже, подскажи, где взять на это силы, и как еще сказать «спаси и сохрани». Храни нас от беды на узкой той дороге, где путь лишь освещен горением сердец, чтоб свет твой не закрыть плащом грехов убогих, а разодрав его, отбросить наконец, и бесконечно пить твои глаголы в меды, и в светлый мир лететь, расправивши крыла, и славы песни петь, благодаря те годы, когда сподобил нас творить твои дела. Очисть меня совсем, а мой лицо и ноги, нет, выйди от меня, я недостойный мех. Да, да, к тебе идти, по светлой той дороге, в селенье, где любовь твоя объемлет всех.